помнить. Thank you.
битва продолжилась на холмах. Эй, кто это? Вы там все целы? Займитесь ранами. Устройте перекличку. Никого не бросим. Здравствуй, Эйвор, друг Воронов. Я узнаю твое лицо. Фаровид, мы встречались в Йорвике на Йольском Перу. Я помню этот кровавый праздник. Что ты тут делаешь? Меня призвал Ярл Хальфдан. Он где-то здесь? Был, пока не напали пикты. Мы разделились. Еще пикты на холмах. Защищаемся! Пикты. Они вряд ли будут рады меня видеть. В руках Родина! Пришел твой конец! Я узнаю твое лицо. Фаровид, мы встречали... Еще пикты на холмах. Защищаемся! Пикты. Они вряд ли будут рады меня видеть. Thank you.
Черт возьмет хель! Раздроблю твой череп! Ты не ранен? Если мы умрем, нас ждет пир у Одина! И так и этак, это победа! За Торра! Я спас тебе жизнь, друг. Еще раз. Хальфден Рагнарсон, мы встретились в пылу битвы. Доброе знамение. Я тебя не знаю. Ты из псов Фаравида? Я Эйвор из клана Ворона. А, Эйвор из Мерсии. Ты помог моим братьям Ивору и Убе и Финеру в Восточной Англии. А я-то боялся, что ты окажешься выше. Верно, тебе этот страх непривычен. Ты откликнулся на мой зов, но, как видишь, в горький час. Мои воины изнемогают от усталости и жажды. Фаравид, прикажи разжечь костры для павших. Сейчас, мой ярл. Не здесь, не сейчас. Отпразднуем победу в Донкастере! Старший сын Рагнар Ладброка, по его словам. И как он тебе? Я видел королей, ярлов, епископов и тенов. Хальфден обычный человек. Он захватил Восточную Англию и Нортумбрию. Разграбил Люнден. Кто может похвастать большим? Побеждать просто. Завоевать доверие куда сложнее. Вот чего ты хочешь? Завоевать его доверие? Место в его клане? У меня свой клан. Я хочу связать узами дружбы новых правителей Англии. И ты считаешь себя одним из них? Мне нужен не господин, а союзник. Ну, в Нортумбрии правитель лишь один. Слышали, ярла? Начинайте копать!
искать ярла Хальфдана. Эй! Здравствуй, Барт. Это лицо и хмурый взгляд. Ты и правда брат Волка. Я наслышан о тебе и твоей щедрости. А ты тот еще льстец, Барт. Но откуда ты обо мне знаешь? Тем Барт живет, что о великих поет, липнет храбрым богатство и наоборот. Такие дела! Так что скажешь, Эйвор-бродяга? Раскошелишься, чтобы вечно жить в моей чудесной песне? Серебро приходит и уходит, а слава живет вечно. Ты и мудр, и щедр. Никто на свете тебя не превзойдет. Подожди-ка, я уже слышу голоса муз. Из земли заморской, что вечно спит в снегах, грозных данов войска появилось всем на страх. Эйвор, воин отважный, скликает воронов на пир. Вражьей кровью сладкою зальет он целый мир. Прими же судьбу с улыбкой, не спасут ни меч, ни верные латы. Нет ничего страшней и прекрасней, чем встретить волчьего брата. Кеннинги твои слабоваты, но язык все равно подвешен неплохо. Вот судьба барда вроде меня. Других славишь, а в ответ ничего. Такие дела. Прощай и спасибо за щедрость. Из земли заморской, что вечно спит в снегах, грозных данов войска появилось всем на страх. Эйвор, воин отважный, скликает во... Вражьей кровью сладкою зальет он целый мир. Прими же судьбу... Thank you.
Привет. Такого у меня много. Закупаешься с умом. Значит, все? Мне пора. Пикты – хитрый народ. Они любят обман и засады. Будь осторожней. Дан, не хочешь покидать кости? Мы сокрушим их весной, не раньше. Так я решил. Но мои люди страдают каждый... Твои люди? С каких пор ты стал править этим королевством? Наше. Сначала нужно закончить войну. Пора нанести... Я решу, когда пора. Эти земли под моей защитой. Скажи это людям, король Риксик. Как пожелаешь, лорд. Подойди! Хальден Рагнарсон, я ответил на твой зов. Благодарю тебя, Эйвор, брат Волка. Я наслышан о твоих подвигах. А, герой Йорвика, воспетый скальдами. Не просто герой. Эйвор навел там порядок вместо короля Риксика. Слышал, ты избавился от воров и предателей. Не один, но я был впереди. Добытое Эйвором серебро пойдет на нашу войну с пиктами. И какой от этого прок? Нужно тратить его иначе. Я стараюсь не жалеть о решениях, принятых на войне. Согласен. Любые сомнения лишь отсрочили бы победу. Я не жалею, что отправил Фаравида против пиктов. Хотя победой он обязан Эйвору. Мы с Эйвором сразили их, Ярл Хальфдан. А ты лишь вонзил меч в уже хладное тело и присвоил победу себе. Твои шутки разят, как копье Одина, друг. Точно в цель. Я умер бы, если бы не твой молот, великий Ярл. Прими свою долю нашей добычи. Красивый кубок! Думаю, франкский! А что скажешь ты, Эйвор? Оставь вино и кубки рабам Христа. Мне по душе рог с медом. В его словах есть мудрость, Фаравид. Если позволишь, лорд, я вернусь в свой лагерь. Холодает, и путь не близкий. Жажда славы за лживой улыбкой. Лорд, в твоем послании было... Тихо. Сейчас не время. Танцуй, пой и пей вдоволь, а после встретимся на вершине башни. Ты услышишь историю о дружбе и коварстве.
древняя, как сам этот мир. Прошу, леди Мойра, моей жене хуже. Я помогу, обещаю. Но сейчас я нужна Хальфтам. Ты монашка? Но монашки похожи на гусынь. Не монашка. Я Мойра из Вики, травница Хальфдена. Он болен, и я прилагаю все силы, чтобы его исцелить. Я видел его в бою, он был здоров. Отчасти из-за моих настоев. Если позволишь.
Вольфа сказал, что он христианин. Но он был одним из нас. Он лишь хотел получить серебро и мечи для своих воинов в Мерсии. Ты последовал его примеру? Без колебания, без раздумий. Офа гордился бы мной. Должно быть, тебе уже сотня лет, старик. Не меньше. Multorumque Christi Fidelium Explentes, qui sinistra tristis terram aquae. Самое время пить! У тебя бездонное нутро! Выпьешь быстрее меня, выиграешь! Готовь кубок! Я перепью даже зубра! Кто хочет убедиться? Thank you.
Сюнин, укажи путь. Все должны служить Ордену. Он укажет наше место. В этом и есть истинная сила. Ты извратила саму сущность жизни. Нет. Нет. Я верю в силу власти. Сильное станет сильнейшим. Вот увидишь.
свежей рыбой. Где там твой муженек? Опять рыбачит? Так он мне говорит, а потом приходит, проиграв все до нитки. Боюсь, придется нам расстаться. Подумаешь, велика потеря. Муж уже должен бы вернуться. Я так за него волнуюсь. Он рыбачит у Скарбора, под стенами разрушенной башни, так? Зря. Там опасные утесы. Мне весь день не везет. Спириф, твое время пришло. Да. Теперь меня ждет лишь суд на Витани богов. Тебя ждут в Хельхейме. Да. Уверен, и там нужен риф. Эй ты! Побьемся на кулаках! Петер, Ауфрам! Трептаусенмире! Вайратре Канна! Ауфрам! Ауфрам! Эндануан! Лучше б он пил добрый мед, а не горькое вино Франка. Hann kemur mjög að kenna kenningar Kristi og með fiski til hæring. Flýttu! Hey.
Идем. Я тебе кое-что покажу. Все это. Мы покорили все. Он и я вместе. Ты снискал славу, побеждая в битвах по всей Англии. Но не один, но нет. Бьорн Железнобокий, Уба, Ивар Бескостный, Сигурд Змееглазый. Великие воины, мои братья. Добро злато, битва слаще, но славе смерти нет. Жива она вечно в зале героев, под ней доблести конь. Мы вместе покоряли новые земли. Со мной были друзья, мой клан и, главное, Фаравид. Один воин не войско, Эйвор. Каждому герою нужны друзья. И я помнил об этом всегда. Готов ли ты принять еще одного друга? Эйвор, что дружба значит для тебя? Дружба не просто слово. Это узы, которые нельзя разорвать. Мудро сказано. Она и правда сродни заклятию. Хальфдан, твои слова вьются как змеи. Что случилось? Даже узы дружбы могут ослабнуть. Он посмел предать меня после стольких лет. Фаравид? Его верность кажется искренней. Да, кажется. Как свет солнца зимой кажется теплым. Но до меня дошли слухи об измене. Он точно хочет тебя предать? Не знаю. Тут-то ты мне и поможешь. Сначала выясни, верен ли мне Фаравид или нет. А потом поговорим о клятвах. С чего мне начать? Дай хоть какую-то зацепку. Видишь рог морского единорога? Пропускаю через него мед и вино. Слышал о таких зверях. Плавают подо льдом за краем мира. Их рога защищают от яда. Думаешь, Фаравид хочет отравить тебя? Боюсь, он пытался. Несколько раз. Но так и не смог. Можешь не верить, но я его знаю. Шлет мне вино. Но за улыбкой зависть и тайны. Узнай правду. Раскрой его измену. Зачем доверять это мне? В Йорвике ты остановил Аудуна и его крысиную стаю. Сделай то же и здесь. Честь обоюдоостра, как хороший меч. Я помогу. Фаравид будет в своем лагере, выше по течению реки. Ступи в его войско и начинай искать. А если ничего не найду? Если он верен тебе? Это будет даже лучше. Хорошо. Я узнаю, что смогу, и вернусь, друг мой. Не доверяй Фаравиду. Он что-то скрывает.